Доброе утро, у нас очередной объект в опуховке. Да, Будем вставить две ямы под два кольца 2,20, нижняя плита глухая и в той, и в той, и верхняя плита усиленная и по 60 углубления. Сейчас сделаем две траншеи по 8 метров, метр 60 в глубину, это будет дренажные рукава. Рисковатая вот одна, тут будет рядышком вторая. Вот и вот такой у нас лист это уже 8 метров на шее выкопали. Просыпаемся в нем. Так, тренажные рукава уже выкопали, вот первый. Или этот первый, второй? Уже подъезжаем к копке первой ямы. Равняем стеночки. Пришлось залезть вовнутрь. Так, первую яму уже установили. Глухая плита снизу, два колечка, плита верхняя. 60-е углубление, все на растворе. Так, не успеваю я и работать и снимать, извиняйте, конечно. Первая яма, видите, готова, вторая яма готова. Сейчас КАМАЗа немножко заберем земли. Не хватает нам. Монтирую люки. Выравниваем и по домам. Так, все закончено. Люки на стойку поставили. Объект закончили. Дальше заказчики сами уже. Всем спасибо. Заказывайте.